Oh la she was such a good girl to me Всім привіт! Мене звати Михайлова Ольга. І сьогодні наша команда із Факт-ТВ звітала на захоплююче дійство, а саме науково-популярний фестиваль Ніч науки. Ніч науки це давня європейська практика, яка тільки набирає обертів в Україні. У Дніпрі така акція пройде вперше. А приурочена вона до міжнародного дня науки. Навоконструкції наука прогрес. мене звуть Валерія Ловренко, я координатор проєкту Ніч Науки. Мета проєкту – зацікавити молодь міста і ну, вічно молодих містян у науці, освіті, науковому пізнанні і показати відкритість вчених взагалі до суспільства. Наскільки вам, як історику, інтересно було організовувати даний проєкт? О, я взагалі дуже люблю розширювати свої горизонти е, за рахунок неісторичних якихось дисциплін. Е, особисто дуже люблю хіміків, е, люблю ганяти на дронах, приймаю участь у коптер-рейсах. Тобто е, нічого в цьому поганого нема, в тому, щоб збагачуватися, окрім професійних речей, якими загальнонауковими речами. речам. Цьогоріч ніч науки приймає Національний гірничий університет, але на заході представлені майже всі высшие навчальні заклади та установи міста. Я представляю исторический факультет Днепропетровского национального университета. Мы показываем археологическую выставку и те находки, которые нашли наши студенты и преподаватели. Мероприятие призвано для того, чтобы популяризировать науку и чтобы молодежь поняла, что надо все-таки учиться, а не только развлекаться. первый раз на самом деле представляем свой факультет на таком, на таком мероприятии, благодаря Валерии Сергеевне, это, на различных днях науки, но ну, вот, ночь науки это впервые, вот, на научных пикниках мы всегда вот, стараемся представить, всегда таскаем с собой керамику с острова Березань, потому что она очень такая, очень представительская. У нас есть много экспонатов, интересных, которые мы ми... Привезли на виставку. Цим самим ми хочемо заохочити абітурієнтів. Також ми хочемо поділитися з іншими вузами специфікою нашої роботи. Організаторами заходу є рада молодих вчених Дніпропетровської області та департамент освіти та науки Дніпропетровської облдержадміністрації, Партнер чи науки, громадська організація. Поруч Мені дуже цікаво дивитися на ці апарати. Я теж хотів би зробити такий. Мы представляем Непропетровскую медицинскую академию. Для нас это интересный опыт, для нас это первый опыт нашей медакадемии. У нас стенд имеет научно-прикладной характер. Сегодня мы будем демонстрировать методику наложения гипсовых повязок, повязок при различных травмах. На втором стенде мы будем представлять основы сердечно-легочной реанимации. То есть это то, то что может встретиться с чем, в, принципе, в рутинной, в повседневной жизни абсолютно с каждым. Как оказать первую медицинскую помощь, как сделать непрямой массаж сердца, как спасти человека в критической ситуации. Мы представляем компанию TNT-TPI на рынке Украины. Являемся официальными дистрибьюторами японской корпорации Topcom. Значит, это мировая корпорация, которая имеет заводы на всех континентах. Значит, это электронные такиометры, они бывают различных модификаций, которые позволяют строителям, маршидерам, ну, любым инженерам делать высокоточные измерения. Меня зовут Валдин Александр, представляю конструкторское бюро Южное. Сегодня для гостей фестиваля мы показываем лекции по астронавтике интерактивной представлен ракет, макет ракеты «Антарес», который состартовала 18 октября, вывела на орбиту на Международную космическую станцию «Груз». И наши специалисты готовы для гостей фестиваля дать полный комментарий из первых уст от тех людей, кто разрабатывает эту ракету. С вами была Михайлова Ольга, Тест Факт ТВ. На все добре!